И всем привет! Короче, это глава Юджин. Давайте начинать. Тут реклама. Вот. Так. Получается, у нас видео микс-шмикс. Да? Это я его хочу назвать. Микс-шмикс. О, сделал один плейлист. Микс-шмикс. А сейчас вот ворона. Она случайно не стучит по дереву. А тут такой стукач. Кто понял, то понял. Я уверен, что ничего не произошло. Я тут сидел, какал. Ой, кажется, я правда какал. Мудяк! Ты чё? Я сру! Мне так разорвало. Что-то здесь не так. Да? Что здесь не так? Вроде все на месте. Все на месте? А, понятно. Уходи, быстрее, уходи, тварь такая! Так. Мне нужно... Ой, на капкан не встал. Короче, не важно. Так, осматриваемся. Так, не буду кушать, а то еще спалит. И будет обидно. Включаем свет. И, кстати, знаете, в метели вышло обновление, то, что типа тут весеннее, летнее, то, что тут нету снега. А вот в Скулбое нет такого, там до сих пор Новый год. 427. Кстати, смотрите, какая у меня прикольная клавиатура с моим лицом. Ладно, давайте. 427. О, это ножик. Если маньяк придет, мы его как грязь. Ну и... Да. Ну или давайте отрежем и колбаски, кусочек. Так, ладно. Я знаю, что это нужно сюда. Это уже очень опасная миссия. Это вот получается... Так. Возьмем как-нибудь швабру, например. А это метро. Неважно. О, кстати, метла, метель. Давай. Зараза. Это мне пригодится. Так, давай. Давай, беги, беги, беги. A few moments later. Стоп. А я закрыл уже пушку. Блин, я как-то не закрыл. Фу, ты не туда пошел, куда надо. Собака пьяная. Ой, точнее, кролик пьяный. Иди на... Пик! Ой. Получается, это... Пойду пока шкафчик открою, что-то мне
интересненькое было. Да, правда, заткнись. И ты, и ты. Оба. Так. Не вздумай туда заходить. О. Смотри в туалет. Блин, туда. Ладно. Я там что-то полезное в этом люке найду. Да, конечно, не ключ, ручка, ну ладно. Может, в ящике будет. А, нет, там все, там ничего не будет. Ну, я отгадал загадку. Ладно, там, по-моему, глаз и полумесяц. Да? Нет. Глаз и звезд. А нет, глаз, полумесяц. Так, все правильно, глаз и полумесяц. Смазка. Смазка-замазка. Отлично. Так, смазка сюда. Не прям на лоб упала. Шпроты. А, что это? Так, получается, штопор это хорошо. Вкусный обед. Поесть бы. Вот. Короче. Ну и чем мне это поможет? Топор. Ой, блин, опять у нас. Никак не поможет. Ладно. Придется опять шуметь. Так, не очень люблю. Нужно нашуметь легонько. Я пойду в сено. Я пойду в очень спрятаюсь. Куда бы спрятаться? Сюда спрятаюсь. Все, меня не заметят. Блин, я там свет оставил включенным. Он же меня спалит. Интересно, Что-то здесь не так. Кто включил свет? Ой, блин. Ну я живой. Правда, меня кастрировали. Вот, короче, пошлите. И он даже не пройдет. Главное, чтобы он меня еще раз не понял. Главное, чтобы он меня еще раз не спалил. Сейчас не спалит. Меня не найдет. Я хочу, чтобы меня превратили в карамель. Это очень обидно. Кстати, тут погревает собака, и у меня в жизни собака лает. Ну блин, ну я нахрена шумлю там? Что тебе надо? Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Маньяк, проверь, да. Вот как. Давайте еще раз.
Тут так. Теперь он включил звук, и когда я буду открывать дверь, ничего не будет шуметь. Фух. Теперь я могу спокойно тут пошариться. Так, ладно, мне нужен стул. Нам нужен олень будущего. Вот. Че, олень? Что смотришь? Где-то вот должно быть он. Любимая отвертка. Сейчас мы тебя вскроем с тобой. Давайте. Ага, записка. Как же меня бесит этот мальчик. Ломает все игрушки и раскидывает их по всему двору. А теперь добрался и до моих кассет. Вот гад. Надо спрятать кассеты на полке повыше, чтобы этот недоносок не нашел их. Как мне это поможет? Ладно, давайте что-нибудь поищем. Так, я даже не знаю, куда мне нужно. Так, тут должен лежать костюм доктора, правда, я его уже забрал. Ну, представьте, что он тут есть. Вот, и типа, ну... Что мне делать? Ладно, будем ждать. Ой, я как знаю, куда мне нужно. Все. Задумался. Потихонечку, помогите. Так, пойдем пока пошаримся у него там в комнатке. Я уже... О, это хорошо. Так мы уже близки к победе. Да, и это видео длится уже 50 минут. Уже даже 53. Ну, для вас это будет побыстрее немного, чем у меня. Потому что это все ускорить, это вырежу. И все такое. Блин. Ну все, на этом шаге у нас побег. Ну как на этом шаге? Я имею в виду, это сейчас будет последний шум уже. И всем пока.